Всем привет, ребят! Сегодня, хоть уже поздно, это логично, то что будет поздно, и мы будем есть маршмеллоу. Да, это уже, старый челлендж. Пухлый кролик. Да, но мы захотели, и вот мы решились. Мы купили вот столько кейков, мы купили вот столько маршмеллоу. У нас вот такие вот. Вот такого вот, видно? Да. И сейчас мы будем играть в пухлый кролик. Ну, а мы будем говорить о Бибане. Да? Так, мы приготовили здесь воды, это Катина. Да. Я не знаю, почему я налила в миску, но это миска. Потише, пожалуйста. Что подстава? Мы едим мой маленький, то есть не мой, а чей-то маленький бокальчик. Так, начинаем. Раз, два, три. Давай, ты. Я туда налью. Что? У меня потом зуб будет болеть. А что? У меня же кариес. Ну ладно. Раз, два, три. Пухлый кролик. Чаби-бани. Чаби-бани, блин. Чаби-бани. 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 Теперь подле. О, капец. Чаби-бани. Чаби-бани. Посетили. Не обращайте внимания. Чаби-бани. Чаби-бани. Так, а как-нибудь давай это все выкинем, пожалуйста. Мы сейчас вернемся. Да. Все, мы это все выкинули. И второй челлендж. Да. Ой, мамочка, сейчас мы накупили всего разного. Ну, это, во-первых, маршмеллоу, второе... Кириешки. Только кириешки, если ты не зажмуришь глаза. В смысле? Если так вот делаешь, ты проиграл. О, с чем? Чё? Кстати, кириешки со вкусом шашлыка. Ой, простите. У меня не видно нифига. Вот так. Они такие кислые. Я проиграла, все. Ну, мне нравится. О, кстати, грохнулось. Со вторым челленджем, то есть с третьим челленджем, то есть уже во втором. Ну как это может быть подстава, если мы все делаем? Это будет сахарная пудра. И во втором видео мы будем... Сейчас я принесу. Вот так, сейчас я вам покажу обзор этого. Может, уж лучше? Я сейчас подниму. Сейчас. Она такая лимонная какая-то. Да? О, блин! Она прям реально кислая такая. Ужас. Добиваем водичкой. У нас капец какой творится. Ужас. Ну ладно, ребята, всем пока. Во втором видео объясним все. Да. Итак, ребят, пожалуйста, подписывайтесь на канал. Как вам я и обещала, я буду скоро очень хорошо снимать, монтировать. Ну, второе видео выйдет, если вы наберете 3 лайка и 5 подписчиков, пожалуйста. Надеюсь, вы наберете. Ну, может быть, у меня наберется настроение, и я сниму просто так. Всем пока. Стопы, как ты просто так? Шутим. Всем пока.